Ну, покажи, что ты умеешь. Ну, не скромничай. Не скромничай. Скоро тебе построят большой вольер. Да, мы там вместе будем прыгать, маленький. Да. Малыш. Мамин зая-зая. Маленький мамин зая-зая. Такой ты, не скромничай, ты знаешь, что умеешь больше. Давай, давай, покажи. Бесячки. Начались бесячки вечерние, да? Вечерние бесячки. Нет, еще не начались. Это разминка. Это разминка. Ой, ты скромный какой маленький, зая-зая. Вообще скромный очень, да. Нет, скажи, я такой мальчик скромный, да. Я так вообще стесняюсь. Малыш. Чё спрятался за бутылочку? Я, между прочим, тебе сегодня новое сено положила. Что ты с ним сделал? Я вообще скромно ем, говорит, ничего не делаю, да? То есть на камеру ты не покажешь, как это из этой миски все вылетает. Благодаря тебе, да? Не покажешь никому. Ну, правильно, кушай скромненько. Скромненько кушай, и никто не поверит, что ты хулиган.